попробую так вкратце, очень сложно, но попробую его презентовать, что собой сегодня представляет Федерация. Вы знаете, наверное, что в 2011 году был объединительный съезд Федерации работодателей Украины, в который вошло практически 86 организаций. Это и областных, и региональных. То есть, по сути, мы сегодня представляем полностью все сферы направления бизнеса, в одной федерации. Что это нам дало и для чего мы это делаем? Мы это делаем в первую очередь для того, чтобы можно было, если мы посмотрим с вами на ситуацию в стране, то вот мы видим с вами, я это повторяю каждый раз, при каждой встрече и буду говорить, потому что... Это очень и очень важный вопрос, чтобы вы это понимали. То есть у нас сегодня стала ситуация, что политики имеют свою площадку. Они выступают, их избирают, они могут давать свои какие-то положения. У чиновников есть своя площадка, у артистов есть своя площадка, у бизнеса до сегодняшнего дня, скажем, до недавнего времени она практически была, но она не была, по сути, той площадкой, которая должна была быть. Мы были с вами все очень разрознены. И нам было очень тяжело отстаивать свои позиции. И когда мы говорим о том, что большому бизнесу легче, а маленькому бизнесу тяжелее, потому что как бы, большой бизнес может решать свои вопросы и лоббировать, и там, как бы, находить разные пути, и у кабинета у министра, и Верховную Раду, и ну что там говорить, всем, кто принимает с вами, а маленькому бизнесу это тяжело. Так я...